Друзі, мої вітання усім. Це ютуб-канал Україна на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується виконуючий обов'язки міністра зовнішньої політики Аланської держави, представник Кавказського Союзу, пан Таулан Кандалир. Отже, мої вітання і хочу розпочати із такого питання. Ми знаємо, що днями заступник голови Сумської райради Володимир Біцак заявив про стягування Росією батальйонів чеченців до кордонів України на півночі в районі Сумської області. Загалом цікавить ваша думка. Как как представника опору народов Кавказа, насколько эти действия обґрунтовані политическими или військовими передумовами, насколько это небезпечно и как вы лично оцениваете такие действия с боку России? Что касается перемещений э, войск в СРФ, э, надо понимать, во-первых, что батальоны чеченские или э, какой-либо другой республики Входящие в состав нынешней Российской империи, они являются, на мой взгляд, стандартными боевыми частями и принципиальных отличий от остальных вооруженных сил Российской империи не имеют. Однако большая концентрация на определенных участках может означать, что, во-первых, либо это какой-то отвлекающий маневр для того, чтобы привлечь как можно больше, скажем, внимания и сил сконцентрировать на этом участке фронта. Второй вариант ⁇ это действительно подготовка к крупному вторжению на этом участке фронта. Но на данный момент, исходя из текущей ситуации и обстановки на фронте, насколько мне известно, крупные какие-то продвижения маловероятны на этом участке фронта. Вот отвлекающий маневр для того, чтобы отвлечь внимание от какой-то другой операции на фронте, это может быть вполне. Зараз активно всі обговорюють можливу передачу повноважень Рамзаном Кадировим, його сину Адаму Кадирову, нібито враховуючи той факт, що Адаму Кадирову лише 16 років, спочатку йому має допомагати близький до Рамзана Кадирова Адам Делімханов. Як ви особисто розцінюєте такі чутки? Що стосується чеченських еліт, так називаємо, вони вполне Описываются стандартную стратегию империи. Там э, устанавливается потомственная, скажем, диктатура, наследственная диктатура. И передача власти от одного диктатора к его потомку вполне возможно заранее даже подготавливаться, такой может сюжет, потому как опять-таки имеются... Небезосновательные предположения о том, что состояние здоровья у данного представителя российской администрации, конкретно у Кадырова, не оставляет желать лучшего. Поэтому, возможно, такие ходы будут предприняты ими для того, чтобы установленная диктатура не прерывалась. Как мы знаем, Российская империя является рассадником диктатуры по всему миру, не только внутри, но и в том же сирийском регионе, в Венесуэле. Все диктаторы получают поддержку от нее. Поэтому такой сюжет вполне реален. Дуже вам дякую за ваш коментар, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, з близькими, з друзями, щоб підтримати нас і отримати актуальну, цікаву та перевірену інформацію. Ще побачимося.